Забрал телефон, забрал деньги, ушел. И где? В Евросети, потому что акция. Без первого платежа 1300 рублей в месяц, кэшбэк 8000 рублей. Samsung Galaxy S8. Получайте деньги в Евросети. Друзья, поздравляю всех болельщиков. И сборную поздравляю. Ура! Мы это сделали, вернее, вы это сделали. Ну, конечно же, не без нашей помощи. Давайте похлопаем друг другу. Смена закончена. Я вас очень люблю, да. Было трудно, но весело, как я и обещал, да. Паша, ты скажи что-нибудь, пожалуйста. А что, ты опять снимаешь видеоконференцию? Все было. Вова, ты закурил и запил на проекте? Даже если ты заболел, это не значит, что тренироваться не надо. Не надо. У тебя есть игра? Игра? Нет, я все удалил. Мяу, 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 мяу. Не то. А кто? Другое хочу. Какой? Ну, который ты я. О, который кто? Мия, тебе очень идет. Угу. Да. Не то. Не то? Вот это трип вообще. Пойдешь на дядьку на большой? Где бабочка? Она у меня на кисе. Да? Друг — это тот человек, который будет с тобой в любой ситуации, несмотря ни на что. Саня Соколовский, спасибо тебе, что ты со мной. Я тебя очень уважаю, ценю и люблю. С днем рождения, дорогой. Пусть все будет так, как ты захочешь. А вообще никогда не записывайте видео за рулем. Это до добра не доводит. Москва стала красивая. Собянин молодец. Давайте, давайте. Не пройдешь. Пройдешь. Давайте еще раз, давайте. Много? Сектор. Спасибо, Луна! Спасибо! Ага, ищет, взглядом, ищет. Огромное спасибо.
спасибо моей группе ВК 11801111 за этот замечательный флешмоб. Приеду, буду смотреть, что вы там надарили. И всем большое спасибо, кто был сегодня на спектакле. Извините, но сегодня без фото после, потому что еле дышу. Я думаю, вы меня поймете, всем не обижаться. Пока. Банда, спасибо. Вообще дети завтра обалдеют, конечно. Летний вечер в хорошей компании. Да и, кстати, 3-1. Ура, друзья. Как ты катаешь, Мини? Вот так, да? О! Скажи, я лучше съем его. Уже угарно наблюдать за этими козявками. Они пытаются с помощью пылесоса убрать накрошенный пенопласт. Дотащили... Нет, просто в сторис. Дотащили пылесос и ищут розетку. Команда, ёпта. Привет! Привет, Сантуха! Вот так вот просыпаешься и оказываешься в мире шариков. Ми, а в честь чего шариков столько? Тимон, почему столько много шариков? Потому что Как всегда. он Аманда? Нет, А кто? это мы. Тебе говорили? У тебя был день рождения? Устала.